Все, конец. Странная какая-то легенда. А где мораль? Почему это у злодея, который довел невинную девушку до такого состояния, в конце все сложилось хорошо? Да, согласна. Посыл легенды какой-то странный. Но вот знаешь, Белый, может, это вовсе не легенда, а реальный случай из жизни. А как ты знаешь, жизнь зачастую штука несправедливая. Как считаешь, черный? Черный? Черный! Белый, он что, так и не приходил? Ой, и правда. А я что-то заслушался. Время-то уже прошло. Нужно срочно его искать. Вдруг беда или какой-то зверь. Живоданский! О нет, черненький! Черный! Черный! А чё разорались? Иду я, иду. О, хвала усам. Я уж думала, тебя монстры скрутили. Да какие, блин, монстры, в говно наступил. Пришлось наручить лапу. Вам лишь бы поржать. Лучше бы помогли вычислить этого наглеца, что на тропе мину оставил. На белую лапу нюхни мою. Фу, ты чё? А вы, мадам, не хотите ли помочь товарищу в нелегком деле, а? Не-не, я пас. Не, ну тут как бы то ли лось, то ли медведь. Не лось точно, ну козел, блин, а? Ладно, что, пойдемте домой, там с мылом надо это все мыть. Так, попахивает. Пока, катаны. Пока, катанчики. Ой, что-то пахануло так нехорошо. Смейся. Я завтра этому лосю-козлу такую кала-атаку устрою. Ух, он у меня. Да чё вошкаетесь, пошли быстрее, воняет уже.